Новокузнечане, больше не нужно ездить в Шерегеш за качественным отдыхом и чистым воздухом. Всего в 30 минутах от Новокузнецка находится это место. Вокруг нет никаких дачных построек, как в СНТ, и заборов из профлиста. Домики оснащены всем необходимым для комфортного отдыха. У каждого есть бесплатная зона барбекю, а для полного расслабления бронируйте горячую купель. Домики называются Кузленд. Адрес в описании.